Вы слышали это такую пословицу? Молдаван не, не вапочки, молдаван. Ну, короче. пересниму для вас второй раз видос. Вот одна дура под названием Якия. Включил показывать дотыки. Там надо пальцем кладку, она будет показывать дотык. Ми дотык, да. Друге. Дура, как я. Померла от бота. Я не знаю, как мне было дать умудриться, чтобы померти от бота. Ну, я просто все килл, и все, у меня было хэппи, милый пустенький. А там про в башку, фух, пролетела и все. И спокойной ночи. Ладно, хватит. Короче, мы дальше продолжаем выбивать нашу самую очагу. Меткий стрелок. Это, кстати, уже седьмая серия. Да, седьмая серия. И начнем с главных новостей. Вчера я уже прошел две месяца с мастера побед. И в итоге я сделал 5 миссий, еще 5 остается. А эти 2 месяца, це... это миссия за РП, миссия за ДК. ДК это дробовики, РП это пулеметы. За РП я нанес победный удар. Из ДК нанес победный удар. Так что я их сделал, выполнил все и тоже буду. Наверное, одну миссию вы сделай Так, Ладно. Я проект это же пересниму. Я когда мы с назад. Снимал вам этот фальш видео на Нусе. Бо там были типа, типа якобы боты. Я когда это были боссы. И это тоже плюс, как я там чуть-чуть петупану, мне пришлось переснимать. Будем опять добавиться на Ливику. Да тоже маловероятно, что мы там такого бота идеально, просто, просто, что я просто буду стоять по нас стрелять. Ладно. Не буду ставить как на паузу весь видос, как с пацифистом. Лучше хай буду все бачить. Да запускайся, что не запускайся. Наверное, людей мало будет играть. Жалко. Жалко. О, умело. Я накупил умело. Все. Пять спасибо. Пять и Что А, ну-ка, используйте. Так, короче. большие небоса тут на паузу. Раунд и кашу начался. Прямо на моих глазах. Неудивительно даже. Что я такую фигню. Ох. Не знаю, сейчас... Наверное, чтобы деботы заспались. Там де много, вероятно, що не може спавниться. Пригнуть, та наподобий таких городків. Ось сюди сюди. Не, наверное, ми сюди полетимо. Тут бі... много вероятно, що вони таких городка заспавнять. Я там надо разбіг, що вони там являлися. Так що можемо попробовать, тільки маловероятно, що ми гвинтівку. Не старайтесь, это закон подлости, я заметил. Не сказал вам. Что когда я поцепился выбывал. Те и по всей карте валялись. А когда меня эта винтивка, когда я выбиваю. Учтите. очивку Метки стрелы. Их не донимаю. Как мы не реагировать? Спокойно, Джиза. спокойно. Ладно, полети. За грустным лицом. Ладно, ладно. Не знаю, хоть бы там я вы все Серьезно, кизибу. Не вы все. Вообще было бы идеально. Так, давайте на целом, Боги пообладать тебе Это вот. Ага, тунгус який з леса прибежал. Спокойной ночи. Так мы маля тут улаживаем спатеньки. Опа, еще какой спатеньки захотел. Ух ты ж, нифига себе, нифига себе. Нормально так продамажить. Ой, попала на позиции. А -а -а. Ну держи, сейчас ей бабка Валька пирожки зруба. С Моя ты умничка. Спатненько легла с первого раза. Только слухня. Так, что тут на них? Броник. Нормальный я про что тут? М -м -м. Пистолетики, вертолетики, ухо. Понятно, нам с ней прикрывается видеть. Не, ну если вот попадется с шлемом на первый уровень, хотя маловероятно, мало, мало вероятно, что мы его сразу продамажим, так сама что он в море. Тихо. А, отсюда, блин, потому что сходы. Ах ты сто! Много ну, выпадали ну, снайпер-то! Пошли! А ну-ка давай! Это обидно! И Неприятно! Пап-пап! Зачем ты так за мной поступаешь, а? Хорошо, хорошо. тут другого гнома. Я знаю, тут он не видно один. А ну-ка, вот в тоже есть. Сейчас. Просто заберу сюда. Вс ⁇ Бомбони. Ага, замечаю шелкунчик. А ну-ка, шелкунчик, а ну-ка. Полще с чем-нибудь. Полще с чем-нибудь. Полще Раньше с них снайперки... Падла, я не знаю, Хорошо, хорошо, я вас понял. Может у нас получится найти улучшение, ящик улучшения на эти а? Стоп, стоп. Да Ах ты, Это будет? Вот и по вам, Спасибо вам, Элэйка. Честное слово. Так, попробуй антикрыла. Не-не-не, я тебе не дам. Так, ну стой, а ну-ка, стой, моя ты бусинка там. Ага, так, метр. Мало. Ну-ка, 49. Ну прям тебе в носу. Мы его сразу же просрали. Все, пиздно. Густо было. Интересное имя, конечно, будто. Густ. Пап, пап, издевается. Тупо издевается. Так, давай щелкунчик. Дай нам, пожалуйста, снайперку. Пожалуйста, дай. Спасибо за ящики. Тут даже винтика нормальная тут на тебе бы надеюсь, а? Хорошо, что с по жетонам? 35! Ну спасти бы хотел за жетоны. Батяра, давай ты сейчас посажу. За, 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 за. Сейчас мы купим самые гунтилки. Да, гунтилки. Так, у нас маленький. О, куда ты я иду? Усенька, что ты меня не пустила спать, не забегай. О, как раз там ящик, сейчас на ящиках А я как раз от ящика одену 50 бедру, можешь ты попадать за эту мою зону. Сейчас а возле магазина тебя, да? а где магазин? А где ты приехал? Стоп, так я не могу найти магазин. Асхаб, где магазин? Асхал, где магазин? да? Ну все. Так, давай. Магазик. Видите, тут нас нема на своем бусику. Значит, будем куплять тебе. Что мы еще можем купить? В принципе, нифига нам, да? Ой, блин. Опа, спасибо. Спасибо, спасибо. Сто выконав, хай у нас будет 192. Это тоже забагато. ну давай. меня такие водители профессиональные, однако. Очки мои. Сейчас Ах ты ж наглец, подлец. Это, работ вы по мне не стреляя. Ты шо, прыгавчик и шо? А, нет, нифига, это заламка. Иллюзия. Хорошо, сейчас я Постой там, пожалуйста, за тем каменчиком. Постой, пожалуйста, там. И на рыбу, желаю. Понятно. Она не хочет меня слушать на Не, ну спасибо за такие киндер сюрпризы, спасибо. Даже я такого не ожидал. Так, надо пить хилиться, бо я сейчас их дура меня прострелять. Выйду в туалетик. <laughs> не, даже не ожидал такого. Так, я там хоть все патроны забрал. Вот это ж на эту штуку патроны ценные, они ж на не продаются. Что, и он не будет? Боже, аллилуйя. 59 метров. Ближе подъедем. Десь вот так вот. Что это такое с унусаном? Давай, бусинка, выгляни. Квиточек ты мне ясный. на один метр. Ближе. Вас вот так вот. Выгляну. Я тебя умоляю. Выгляну, пацан. Я промазал. Я промазал. Там все. то срак это. Машка, успокаивай его. Сейчас моя последняя нервная клетка с ним улопна. Даже Машка не ума ничего делать. Ух, баба! А ну-ка, может там повезти? Вообще пофиг, мало у меня чины, мало у меня хп, вообще сейчас... У меня сейчас потеря нервов, клятвы, э, к резерве вообще буду... О, Вася! видите. Так, давай, Михаил! Ты здесь? А, Михаил, да? Михаил у нас Теперь надо как-то все шляпнуть так. Сама ты наверное, догадаешь его. По-хорошему, пожалуйста. Станешь? Моя ж, ты ж бусинка. Ты, оправ... ты мы... Ми... оправдал. Симба, ты оправдал мои ожидания. Бахни у аптечки все покончали. Что а ты за Да ты что, блядь? Подождите даже. Нифига себе. Чуть меня не рухнул. Фух. Я не знаю, что делать же. Боты уже кончаются. И они уже точно не будут спавниться в конце боя. Может вот это чудо лесное. А ну-ка. Пожалуйста, заметь, мне нельзя по ней стрелять. Пожалуйста, забить меня, выйди до меня. Пирожочек бить, Что ты делаешь, а? Да ну нафиг тебе. Не поскакал. Вообще, я его выбью. Может, хватит пулеметы там. Ой, ой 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 набралась кондиции. Набралась кондиции, бабка. Так, пацаны, я не знаю, где моя машина. А, уже пофиг, я туда не буду портать. Не-не-не, я, пожалуй, пишечки. Так, ляп-ляп-ляп-ляп-ляп. Побежу, побежу. Да, 12 человек осталось. Может, в какие зоны. Мы с чуваком у нас за деревом и стреляем. Может, я один вот так? даже зону готовить, лишь бы, лишь бы забрать волчийку. А сейчас мы походу на крысу попробуем стать на 50 метров, давай, давай. Ну и тебе ты тут Давай, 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 камни иди, мне, иди, Ко мне, иди. Ко мне. Ну и ты? с со своим другом любишься? А друг тебе выиграл? Ну, а друг уже понятно. Дело с патенки так просто так не ляже. Уже поздно я патрон по нему выстрелил. А мне точно засчитает. Ох ты ж, ёшкин кот. Машина до меня. До меня. Миша. Ко Пожалуйста, забирай меня. Я хочу за Не один я тут стоит да? Чуть настреляю. стреляю. Надо срочно найти кого Надо срочно найти. Надо сейчас пойти нервно клетка встану. Я хочу выбить тоже уже дома стрелка. Ой-ой-ой-ой-ой, пулеметчик, бабушка пулеметчик, как она брала с А ага, вы тут кому-то сразу пулеметы осмашиваете? знатно ну -ка. Ну -ка. А, так сейчас шумит Ох, как хорошо, мужики. Ох, как хорошо. Сейчас бабушка вам сделает ковиди. Моя ты рыбонька. Ля-ля-ля-ля-ля. Ух, вы сейчас это знал. Как у меня последняя клетка нерва. Сейчас Ух, я сейчас ее разрываю. Якшо, я сейчас попробую за кадром выбить. Нет кострелка. Я его выбью. Не на відео другу очівку вибір не на видео. То мене розірве к німецьким хрестам. Ух, як мене розірве. Ой, не зріть, пожалуйста, мене. Ладно, ладно, ладно. Ну дивіться, як я займу його. Мене сильно розірве. Не дуже. А разрывать мана хорошо может. Надо успокоиться, да? Надо иметь спокойствие. Я спокоен, я спокоен. Надо, дмитр, я. 100... 100... Честь, тут не хватает. Я полочу до киски на пулемете. Понятно, понятно. Ас мастер. Ас доминатор завоевать раз на все руки. <реш> Ладно, я буду на это за видео заканчивать на такой дуже грустной ноте. Ну, Но, дивите, я буду стараться снимать видос, чтобы за хотя бы записать, чтобы хотя бы в YouTube шорт скинуть, как я забрал эту метку стрелка. потому у меня реально розервая. Так что, якось так. Всем спасибо, кто поставил лайк. Всем спасибо за просмотр. Давай, ты добьем один лайк. И завтра выпущу новый <св> Ладно, шучу. И по лайк там это. Сейчас. Угу. Так, все. Всем спасибо за подписку. Всем спасибо за лайки. Всем спасибо за просмотр. Все. Жить нового видоса. Попытайся выбрать. А вам, наверное, много вероятно буду проходить миссии. Мастер побед. Ну, зато же, наверное, включим. А, все, давай, адиус.